Всем здравствуйте! Добро пожаловать на мой канал. Тема видео: джинсовая юбка весна-лето 2020. Модные образы на любой вкус. С джинсовой юбкой можно составить много интересных образов. Она практична и универсальна. Белая юбка из денима – лучший вариант для теплого сезона. Она смотрится нарядно и изящно. Юбка может быть со стразами, с пуговицами и необработанной кромкой. В весенне-летнем сезоне на пике популярности будут асимметричные джинсовые юбки. Такая юбка сделает любой образ современным и стильным. Правильно подобранная модель зрительно вытянет силуэт. Такая юбка станет изюминкой любого образа. Она идеально подходит для прогулок по городу. Джинсовая юбка с разрезом длины миди. Такая модель подходит абсолютно всем. Юбка с разрезом смотрится сексуально и привлекательно. Такую модель лучше сочетать с однотонным верхом. Стильные юбки из денима на пуговицах идеально подходят для создания ежедневных луков. Они прекрасно сочетаются с рубашкой, блузой, футболкой, бомбером. Прекрасно подходят для офисных образов и прогулок по городу. Джинсовая мини-юбка – это универсальная вещь, которая прекрасно сочетается с любой одеждой. Она преобразит любой образ и сделает вас более привлекательной. Изысканно и женственно смотрится трендовая юбка с красной блузой. Особенно эффектно смотрится с белым топом. Завершить такой образ можно стильным жакетом и белыми кроссовками. Джинсовая юбка миди, она универсальна, подходит всем женщинам с любой фигурой и любого возраста. Главное определиться с фасоном, юбка должна сидеть безупречно и подчеркивать все ваши достоинства. В сочетании с белым верхом вы всегда будете смотреться стильно и элегантно. Также в этом сезоне популярны юбки длины макси. Она прекрасно скроет любые недостатки. Черная джинсовая юбка смотрится стильно и преобразит любой образ. Синяя юбка из денима – это классика, и она всегда будет в тренде. С помощью джинсовой юбки можно создать много сногсшибательных образов. Она прекрасно впишется в любой стиль, от классики до casual. Надеюсь, видео было полезным. До новых встреч. Пока-пока.